Всем привет, с вами вас класс. Сегодня мы летим на самолете Boeing 747. Прибавим скорость на 100. 500. Удержим мостик вверх. Блин, ты нажал. Автопилот, нафиг мне автопилот вас нужен. 400. 300. 50. 30. 7. Мы сейчас там не. Вот такой у нас тоже где-то Пепси распивает, нет? Как? Ну, давайте посмотрим повтор. Мультфильм давайте промотаем. Алло. Ух, как плавненько. Ароматизаторы. Работает. Значит, чтобы вас не протягивать, короче, мы останавливаемся. Вот мы здесь где-то проезжаем дальше. Здесь стоим и все. Такая у нас сегодня. Короче, летим где-то здесь. Ну, короче, мы самое главное. Короче, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.